Привет всем! Мы на пляже нашего отеля. Вот такая зона. Здесь укрывается немножко от ветра, хотя, честно говоря, сегодня 23 градуса и ветра вообще нету. Я приняла решение, что мы сейчас займем вот эти шезлонги. Леша идет с полотенцами. Будем здесь отдыхать. Вот такой пирс там большой. Я попозже прогуляюсь по нему. Уже люди купаются. Наверное, водичка очень, очень тепленькая. Зеленый флаг. Значит, все отлично.